Ну что, мои хорошие, приветствую вас всех на моем канале. Давайте посмотрим такую тему, что стучит, что гремит, что произойдет в ближайшие 7 дней. И для тех, кто не знает, расскажу немножечко о себе или впервые попал на мой канал. Как я работаю? Работаю я дистанционно по вашей фотографии. Из любой точки мира можно написать мне и задать свои вопросы. Что вас ждет в будущем, что вас ждет в личной жизни, мысли, чувства, действия партнера, ну и перспективы на отношения и брак. Если третьи лица и что мешает вашим отношениям. Давайте будем начинать. И не забываем, что предсказание у нас является общим, так что информацию берем для себя. Ну, смотрите, первое, то, что я увидела на данный момент, есть много растрат. Кто-то тратится из вас. Тратите и переживаете по этому поводу. Но вижу, работа будет, работа есть, и поступления будут. У некоторых такой момент произойдет, что случится радостное событие. Возможно, подарок какой-то, либо сбудется какое-то желание ваше. Вот то, что вы хотели, это сбудется и принесет вам очень много радости. Вот такой момент увидела. Немножко в усталом состоянии, возможно, просто хотите поспать. Далее вот вижу момент, как в вашу жизнь заходит мужчина. Мужчина заходит для нормальных, для стабильных отношений, для хороших отношений. Вот для тех, кто свободен, но тут я пока даже не вижу, знаете, пока непонятно мне. Пока не поняла, что за человек. Сейчас мы посмотрим, что дальше. Пока вот я вижу, что заходит мужчина для отношений, для нормальных отношений. Вот момент для тех, кто в паре, будут улучшаться отношения на ближайшую неделю. А для тех, кто не в паре, сейчас подробно разберем. Далее вот вижу такой момент. Сейчас Свеча мне, думаю, расскажет. Далее вижу такой момент, что вы копили сумму денег и накопили, но деньги фигурируют с поездкой. Я вижу, как вы копили на поездку, и поездка произойдет. Возможно, и радость и была связана с этим моментом. Вижу, что сами трудились, то есть сами работали, сами трудились, возможно, устали. Вот такой момент. А вот далее мне сейчас рассказывают про этого мужчину. Мужчина вам знакомый, мужчина может быть связан с буквой И, но не факт, потому что это предсказание у нас общее, конечно, нас смотрят тысячи людей, и поэтому информацию берем для себя. Вот этот человек идет в сердце, то есть заходит в вашу жизнь. Ну, извините, девчонки, ждали вы, не ждали уже, но это идет ваш бывший мужчина, то есть это бывший человек ваш идет. Вот такой момент увидела. Идет и говорит: хочу в двойку зайти, хочу в отношения заходить, хочу в парные нормальные отношения. Как-то такой момент увидела. И вот голову он опустил, и вижу, он через телефон будет говорить. Вот разговор вижу, знаете, он говорит, а вы слушаете. Вот видно мне, что он будет рассказывать вам, какой он молодец, он заработал денег наконец-то. Возможно, он как-то зациклен даже на финансах, как-то, возможно, ему важно вот именно заработать много денег. Ну вот будет говорить о чувствах. Не знаю, ждете вы его или нет, но вот вижу, что у него развилка отвалилась. Это означает, что человек хочет прибиться уже к одному берегу. Ну это, наверное, для тех, кто ждал девочки. Вот такой момент увидела. Ну и, естественно, я вижу ваше довольное лицо, что вы сразу радостная, вы сразу растаете. Вижу, как у вас опять любовь с этим человеком, как ни крути. Даже для тех уже, кто не ждал. Ну, вот такой момент. Не знаю, ну идет такая информация. И еще один мужчина с проявлениями. Знаете, вот второй мужчина связан на букву «С», может быть. И как-то, знаете, будет вас, возможно, не то что вот обманывать, но какой-то я у него вижу такой символ, как дьявольский, что ли, идет. То есть он такой, возможно, даже манипулятор. И вот я вижу, что он будет вас склонять в постель. Ну, возможно, на свидание как-то вас звать. В постель, ну, вот как-то вот постельное. У него тут постельный интерес к вам. Ну, вот такой момент увидела. Решать, конечно, вам. А вот мужчина, который ваш прошлый мужчина,
Я любви хочу. Вот он говорит, я любви хочу. Я вижу, как у вас глаза повылазили, вот если честно, от удивления такой момент. Ну, вы в шоке, потому что, возможно, вы уже и не ждали. Ну, вот так вот. Ну, вы растаете. Я вижу момент, что вы прям все опять довольны и все растаяли. У вас любовь с этим человеком, и все начинается опять дальше. Решать, конечно, вам. Вот такой момент увидела. Тут вообще, в принципе, отливка такая, знаете, тут одни сердечки, вот любовь. Прям вот я вижу, вы с ним сойдетесь. Вы сходите все равно с этим человеком, потому что чувства есть у вас прям. Ну, вы не можете. Я вижу, вы соединяетесь прям вместе с этим человеком. Ну и свечами такой момент говорит, ну не время было тогда. То есть как-то почему-то было не время. Вот тогда именно, когда вы встретились, было не время, а сейчас время. А сейчас замочек открывается. Вот такой момент. И еще, знаете, такую ситуацию вижу, большой страх вот у вас будет в эту неделю, может быть, в ближайшие дни. Как-то про деньги, как-то про работу вы боитесь, страх есть. Но я вижу тут дорожка на деньги открытая. И работа будет. Я вижу, будете зарабатывать. И будете и копить деньги. То есть для некоторых будет получаться так, что вот и будет хватать откладывать сумму. То есть по финансам тут не надо бояться. Большой, прям огромный страх такой вышел у вас. Не надо отбрасывать эти страхи. Не надо. Тут все хорошо будет. Вот такой момент. Дорожки открыты на финансы, на работу. Да и на личные тут это открытые дорожки идут. Вот. В работе я вижу, что будете приумножать. То, что вот вы зарабатываете, работаете, трудитесь, вы будете приумножать. Вот такой момент. И вообще я заметила, последние отливки, они чистые все идут. Негатива почти что нет. Вот такой момент. Ну что, будем прощаться с вами. Я вас всех люблю. Всех обнимаю. Спасибо за комментарии, за хорошие, за плохие. Работы много. Немножко тоже надо отдыхать. Ну и буду вас радовать, стараться видео побольше. Буду стараться выставлять.